Здравствуйте всем! Сегодня хочу поделиться важной информацией, да и мыслями в целом, которые касаются не только данного усилителя, но и вообще покупок на AliExpress в целом. Я уже в прошлом ролике делился впечатлениями от прослушивания данного усилителя для наушников из коробки. Кто не видел, ссылку на ролик я оставлю в описании. Вкратце скажу, что звук меня не впечатлил. Резкий, сухой и утомительный. Я как бы изначально решил с ним разобраться до конца, то есть докопаться до сути, почему. Схемотехника вроде хорошая, как бы усилитель А-класса, полноценные транзисторы, не импульсный источник питания, трансформатор. Вроде все говорит о том, что должен же хорошо звучать, но нет. Что меня насторожило? Насторожило меня то, что усилитель как бы А-класс, но он холодный. То есть он не грелся вообще абсолютно. Кто более-менее разбирается в схемотехнике, понимает, что А-класс это, это печка. Это мини-печка должна быть. А-класс всегда греется, рассеивает много тепла. Начал я искать информацию по току покоя. И как ни странно, начал я искать ее на AliExpress среди обычных покупателей, которые оставляют отзывы о данном усилителе. Что меня насторожило, да даже не насторожило, а удивило, то что практически все отзывы хорошие. Всем нравится его звучание, все как бы довольны. Вот. И листая отзыв один за одним, переходя от одного магазина к другому, приложение меня как-то выкинуло на такой же усилитель, только в разобранном виде. Продавец продавал просто плату, рассыпуху для самостоятельной сборки. И там, на страничке данного продавца, я нашел те параметры, какие мне были нужны. То есть, какой ток покоя и как его замерять и выставлять. Естественно, я на этом не остановился и начал искать информацию на различных форумах, в том числе и англоязычных. И да, люди там тоже выставляют ток покоя, и цифры сходятся с тем, что было написано на страничке у продавца. Это от 40 до 60 милливольт, что в пересчете равняется 100 и 200 миллиампер. Вот в этом пределе и настраивается ток покоя. Естественно, я сразу же замерил у себя, какой тут ток покоя стоит. И вот такую вот картину я увидел. 0. Нулевой ток покоя. Это не то, что не А-класс. Это и не АБ. Это обычный глубокий Б-класс. То есть транзисторы все закрыты. Отсюда все и вытекающее. Он холодный, не греется. И звук сухой, безжизненный. Рисковатый звук. Я сейчас в процессе вам покажу, как выставлять правильно ток покоя. Ничего тут страшного нету. Я сам впервые выставлял. Я думаю, с этим все справятся. Единственное, надо быть только аккуратней, чтобы ничего не замкнуть, не закоротнуть. Потому что это все делается на включенном усилителе. Ну, к чему я все это веду? К тому, что на страничке продавца, который продает готовые изделия, об этом ничего не сказано. То есть, вам продают неподготовленные изделия. Абсолютно. Никаких параметров он не приводит. Ничего нигде не предупреждает. И это может вполне быть не только с данным усилителем. Ведь много продается и обычных усилителей, где гарантия будет, что там тоже все настроено. Так что вот имейте в виду. Если вы
неопытный пользователь и плохо разбираетесь в схемотехнике, то желательно искать такие аудиоустройства, где не нужно подстраивать все самому, а где уже на резисторах все отстроено. Там, по крайней мере, хотя бы будет гарантия того, что уже все отстроено с заводом. Итак, нам понадобится мультиметр. Выставляем его в милливольты. Но вот в данном случае у меня 200 милливольт. На плате есть определенные контрольные точки. Это тест 2А и тест 1А. Соответственно, для каждого канала. Этот для этого, этот для этого. Ставим щупы на эти контрольные точки. Держим одной рукой. И крутим подстроечный резистор до желаемого значения. То есть на мультиметре будут цифры меняться. Я уже выставил здесь все, поэтому крутить я ничего не буду, но вы поймете. Ставим на точки. Одной рукой держим. Второй крутим подстроечный резистор. На одном канале. Потом также на втором. Я потом крупным планом покажу. Ничего тут страшного нет. Выставили. Про это я тоже, кстати, скажу. Дальше нам надо проверить постоянку. Чтобы не было постоянки на выходе. Что нам для этого надо? Для этого есть еще контрольные точки. Это тест 1Б и тест 2Б. Соответственно, минусовой щуп мы ставим на землю. Где у нас есть земля? Это первое. Подключение трансформатора. Тут подключение со средней точкой. То есть средняя точка, это где два провода сходятся в один. Это у нас земля. Не где по одному проводу впаяно, а где два. Вот. Кто боится туда лезть, например, можно взять землю на самих коннекторах. Один щуп на минусовой провод на землю. Второй щуп на контрольную точку. И смотрим, чтобы было значение, ну, в пределах нуля. Там, от 0 до 0,8, в принципе, это отличный результат будет. Все. Если значение намного меньше или больше, то как-то изгаляемся, держим щупы и крутим вот эти подстроечные резисторы. Соответственно, это для одного канала, вот этот для второго. Крупным планом я все покажу. Теперь смотрите, показываю крупным планом. Вот они, две точки для выставления тока покоя одного канала. Ставим вот сюда щупы и крутим вот этот резистор. Перед этим прогреваем усилитель, это обязательно. Усилитель должен быть прогретым. Значение там от 40 до 60 милливольт. Сначала ставим 40. Поставили 40 на этом канале. Потом на втором. Вот они, две точки. Для второго канала сюда ставим щупы. И крутим вот этот резистор. Поставили 40 милливольт. Дальше. Вот они, точки для постоянки. Сюда щуп красный. Либо вот сюда черный щуп. Вот в этой точке сходятся провода. Это земляные провода, средняя точка. Либо если боитесь сюда, потому что здесь можно замкнуть. Замкнете, все, хана. Если боитесь, то вот на РСА коннекторах вот она земля, минус. Ставите сюда щуп. Каким-то боком держите его. И, например, вот сюда щуп для одного канала.
И тогда крутите вот этот резистор, чтобы значение было близкое к нулю. 0, 0,8 нормально будет. Это идеально. Потом также черный щуп все тут же. И вторая точка, вот она. И крутите вот этот резистор рядышком. Это для другого канала. Соответственно, значение такое же, как и на этом выводите. От 0 там, до 0,8. Это вот будет прям идеально. Чуть больше не страшно. Вот. Потом слушаете. Закрываете крышкой, слушаете. Греется, как у нас нет. Потому что я ответственности нести не хочу. У себя я сейчас расскажу, как я выставил. Я также выставил минимальное значение. Послушал где-то часок. Он у меня поработал. Я там свои дела поделал. Пришел, замерил, чтобы ток покоя никуда не уплыл. Он, кстати, будет чуть-чуть уплывать, не страшно. Там небольшой разброс, это в допуске. Посмотрел с закрытой крышкой, как он греется, не греется. Не сильно греется. Хорошо. Ну, он, в принципе, будет греться, это класс А. Ну, так, чтобы не до фанатизма, а то можно скипятить все. Вот. Так я потихонечку, опытным путем дошел до 55 значения. Больше пока не рискнул ставить. Пока обкатаю. Если что, смотрите в комментариях закрепленных. Я буду делиться своими впечатлениями насчет тока покоя. Какой оставлю в итоге. Как себя ведет усилитель. Просто начните с минимума. Вот. Ну и, соответственно, поработал он, как я уже сказал, проверили ток покоя. Погрешность там небольшая, это в допуске. Ток будет уплывать. И, соответственно, подрегулировали постоянку. Все. Ну и что самое главное, в чем же изменился звук? А звук изменился. Во-первых, ушла сухость и резкость. Объем на низких частотах появился. Звук стал намного приятнее. Его можно стало слушать. Бас такой пообъемнее стал. Высокие частоты помягче. Но все равно, если вы меня спросите, лучше это Пионеры или нет, Пионер лучше. Объясню почему. Вот эти конденсаторы L на R3, их надо однозначно менять. Кривой у них тональный баланс в звуке. Кривой. Все равно есть немного закос в высокие частоты. Не закос, а перекос. Есть небольшой перекос. И 100% это из-за них. Также я еще подумаю, менять ли вот эти. Но, скорее всего, я буду все менять. Сюда я буду ставить L на Silmic 2. Эти я оставлю. А сюда посмотрим. Слишком здесь мало места. Буду думать. В общем, однозначно будет еще один ролик. Уже с готовым вариантом. Так что ждите. Да, кстати, чуть не забыл. В прошлом ролике забыл уточнить. Написал в описании. Ну, как правило, люди не читают его. Скажу. Вот. Это переключатель усиления. Если у вас наушники полноразмерные, например, 64 Ома, то надо вот эти два рычажка включить в положение ON. Вот они. Это один канал, это второй. Почему два? Потому что если переключите по одному, то одно ухо не будет какое-то играть. Тогда будет нормально. Громкости хватает. Я слушаю меньше, чем наполовину. У меня наушники 64 Ома. Громко. Очень громко. Я на компьютере не ставлю даже и близко к максимуму. И тут у меня стоит меньше, чем половина. Достаточно громко. Если у вас низкоомные наушники или затычки какие-нибудь внутриканальные, то эти рычажки изначально из коробки, они стоят в положении, ну, выключенного усиления. Вот тут они стоят. Имейте в виду. А то
скажете, включите слушать музыку, а мощности не хватает. Потому что я у себя на 64 у меня наушники, повторюсь. Я выкручивал на всю регулятор громкости, и у меня, скажем так, тихо было. Вот, в принципе, все сказал. Если что, будут вопросы, пишите в комментарии. Сразу скажу. Будете спрашивать на какие-нибудь другие усилители ток покоя, ничего не отвечу. Выставлял сам впервые. Повторюсь, будьте аккуратнее. Ну и при покупке каких-нибудь девайсов смотрите, чтобы схемотехники не было подстроечников, если сами не разбираетесь. Ну или если есть подстроечники, то не факт, что это все здесь настроено. Возможно, придется нести в мастерскую, чтобы там специалисты проверяли. Либо сами будете изучать эти нюансы. Вот как-то так. На этом все. Всем пока.